Пользование внешними световыми приборами и звуковыми сигналами. В темное время суток и в условиях недостаточной видимости, независимо от освещения дороги, а также в туннелях на движущемся транспортном средстве должны быть включены следующие световые приборы. На всех механических транспортных средствах фары дальнего или ближнего света. На велосипедах фонари или фары. На гужевых повозках фонари при их наличии. На прицепах и буксируемых механических транспортных средствах габаритные огни. Дальний свет должен быть переключен на ближний, в населенных пунктах, если дорога освещена. При встречном разъезде на расстоянии не менее чем за 150 метров до транспортного средства, а также и при более, если водитель встречного транспортного средства периодическим переключением фар покажет необходимость этого. В любых других случаях для исключения возможности ослепления водителя как встречных, так и попутных транспортных средств или в конце подъема. При ослеплении водитель должен включить аварийную сигнализацию и, не меняя полосы движения, снизить скорость и остановиться. На обочину съезжать не нужно. При остановке и стоянке в темное время суток на неосвещенных участках дорог, а также в условиях недостаточной видимости, на транспортном средстве должны быть включены габаритные огни. В условиях недостаточной видимости дополнительно к габаритным огням могут быть включены фары ближнего света фар, противотуманные фонари и задние противотуманные фонари. Разберем противотуманные фонари. Противотуманные фонари могут использоваться только совместно с ближним или дальним светом фар в условиях недостаточной видимости и в темное время суток на неосвещенных участках дороги. Отдельно противотуманные фонари могут использоваться только в соответствии с правилом 19.5. О них мы поговорим чуть позже. Сейчас нужно запомнить о том, что противотуманные фонари включаются только совместно с ближним и дальним светом фар в темное время суток. Задние противотуманные фонари могут применяться только в условиях недостаточной видимости. Запрещается подключать задние противотуманные фонари к стоп-сигналам. Пункт 19.5. При движении в светлое время суток с целью обозначения движущегося транспортного средства ближний свет фар должен быть включен при движении в организационно-транспортной колонне, на маршрутно-транспортных средствах, двигающихся по специально выделенной полосе навстречу основному потоку движения, при организационной перевозке группы детей, при перевозке опасных крупногабаритных и тяжеловесных грузов, при буксировке механических транспортных средств на буксирующем транспортном средстве. Напомню, что вместо этих фар могут использоваться противотуманные. Фаропрожектором и фароискателем разрешается пользоваться только вне населенных пунктов при отсутствии встречных транспортных средств. В населенных пунктах пользоваться такими фарами могут только водители оперативных транспортных средств, оборудованные синим проблесковым маячком и специальным звуковым сигналом при выполнении неотложного служебного задания. Опознавательный знак «Автопоезд» должен быть включен при движении автопоезда, а в темное время суток и в условиях недостаточной видимости включается опознавательный знак «Автопоезд» во время его остановки или стоянки. Звуковые сигналы могут применяться только для предупреждения других водителей о намерении произвести обгон вне населенных пунктов. То есть подается звуковой сигнал, после чего водитель обращает на вас внимание и вы начинаете свой маневр. В случаях, когда это необходимо для предотвращения дорожно-транспортного происшествия, то есть во время вашего движения выскочил пешеход либо другое транспортное средство, вы можете подать звуковой сигнал во избежание дорожно-транспортного происшествия. Для предупреждения об обгоне вместо звукового сигнала или совместно с ним может подаваться световой сигнал, представляющий собой кратковременное переключение фар с ближнего на дальний. В светлое время суток это включение фар, а в темное время суток это кратковременное переключение с дальнего на ближний несколько раз.